Здравствуйте, дорогие друзья, меня зовут Андрей Таран и приветствую вас на своем канале Poland Work For You. Итак, сегодня мы разберем топ-10 самых смешных польских слов, которые могут вам понадобиться в Польше, которые вы сможете даже использовать. Итак, поехали! Первое слово – бздуры. Бздуры – это скорее не какой-то процесс, это не финализация какого-либо процесса, это просто вздор. Поэтому, если кто-то скажет вам в Польше «бздуры», вы можете сразу не краснеть и не принюхиваться ни к чему, так как бздуры – это вздор. Это просто вздор. Просто бздуры. Следующее слово – диван. Если вам понадобится в Польше диван, вы можете даже бегать по этому дивану в Польше. Вы можете, я не знаю, ходить, вы можете прыгать по дивану, вы можете пылесосить диван, вы можете сложить его и поставить в угол. Знаете почему? Потому что диван – это ковер. Диван – это ковер в Польше. Следующее слово – бляда. Бляда кобета. Кобета – это женщина. Но если вы скажете кому-то «бляда кобета», то можете быть просто спокойными, что вас не будут бить, вас не осудят люди вокруг, не будут тыкать вас пальцами, потому что «бляда» – это бледная. Это бледная. Бляда кобета. Бледная женщина. Следующее слово. И здесь вам нужно остерегаться, если ваше имя Таня. Если ваше имя Таня, и вы приехали в Польшу, вам нужно остерегаться, так как вас могут оценить достаточно низко. Вас могут оценить низко. Знаете почему? Да потому что Таня, это переводится дешевая. Дешевая. Таня. Дешевая. Например, Таня вода. Дешевая вода. Дешевая вода. Следующее слово. Блонд. Блонд. Это не цвет волос, как многим может показаться. Это переводится ошибка. Блонд. Блонд – ошибка. Следующее слово – дума. Дума – это просто гордость. Здесь нечего добавить. Дума – это гордость. Здесь никаких шуточек не будет, просто гордость. Но если вы в Польше едете, и вы достаточно толстый человек, вы достаточно жирный человек, вы просто толстый, и вы габаритный человек, то в Польше вы будете звучать круто. Знаете почему? Потому что в Польше толстый – это будет грубый. Грубый. Вы будете грубый человек. Вы грубый. Вы жирный. Вы собирали эту массу всю свою жизнь. Вы уже не жирный. Вы грубый. Вы стали грубым человеком. Вы грубый человек. Вот так вот. И следующие два слова. Они просто кардинально противоположны. Вы сами сейчас это услышите. Первое слово «рано». «Рано» переводится как «утро». «Рано» – «утро». Но «ютро» – это «завтра». Рано – утро, ютро – завтра. Ну, как-то нужно это запомнить и не путаться в рано и ютро. И последнее слово. Если вам нужно будет в Польше посмотреть в зеркало, найти зеркало, вам нужно будет просить люстру. Потому что в Польше зеркало – это люстра. Люстра, зеркало, люстра. И это все. Это было топ-10 самых смешных польских слов. Кому понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, и в будущем вас ждет еще больше интересных и веселых видео. Спасибо за просмотр данного видео, всем хорошего дня и пока!